Вітаю вас, шановні телеглядачі! В ефірі програма Ви в об'єктиві і її ведучий Максим Добровін. З самісінького дитинства кожен з нас мріяв кимось стати, ну тобто отримати професію до душі. Ось, наприклад, я дуже хотів працювати на телебаченні, і сьогодні моя мрія здійснилася. Цікаво, а ким мріяли стати наші коп'янчани в дитинстві? І чи здійснилася їх мрія? Що ж, давайте спитаємо у них. Нет, не сбылась. А кем вы хотели стать? Артисткой. Сбылась, но уже прошла. А кем вы хотели стать? <свят> Кондитера. Сбылась. Да, была, это, преподавала швейное дело всю Хотели жизнь. стать учительницей? Ну, я стала учительницей, я преподавала всю жизнь. Хотела я быть швейной. Были? А то а ж не было ни, де, ни швейной фабрики, ни де, ничего как Дома там сама себе шила, то юбочки, то кофточки, то всякое разное. Таке. Ну, так и не работали швейной? Так и не работала. Да, сбылась я. А кем вы хотели быть? Ну кем был хотела, тебе бы стала. Пока нет. Хотим стать учителем. Все Самого Нет, нет вдвоем-то. Она я просто чуть-чуть. А вы, чем, а вы как, кем хотите стать? Врачом. А вы тоже учительница? Да, сбылась. Хотела стать человеком стала. Не. Не. А Не кем вы хотели стать? Ой. Не знаю, кем я уже забыла. Да. Старая уже. Нет, не сбылась. А кем хотели стать? Сложно. Ну, офицером хотел стать. Хотя я и стал офицером запаса, но э, до конца не, не осуществилась мечта. Но еще все впереди. Сбылась. А кем вы хотели стать? Продавцом. И сбылась, да? Да. Нет, не сбылась. А кем хотели стать? Ну, мало кем хотел стать. Нет, не сбылась моя мечта. Багато что было. Ну, а кем вы хотели стать? Ну, багато что было, денег не было. Те, что, кем был, хотела я стать? Я артисткой хотела стать. Сбылась? Нет, не сбылась. Тихо пишу, а не тут. Читаю, а не тут. Артисткой не получилось. Космонавтом. Сбылась ваша мечта? Нет. Праздник у вас? Сбылась. Кем вы хотели стать? Хотела стать Экономистом, экономистом и стала и работала экономистом. Паранешиком. И стали? Кем хотел стать рыбаком? И стали? Конечно. Я у детства хотела быть артисткой, а моя сестра была у торговли, каже торгов, эти артисты цену такие люди приезжие сегодня там, завтра там. Лучше иди у торговую. Это. Я пришла в торговлю, закончила техникум и работала 30 лет непрерывного стажа. Ну, мечта не сбылась стать артисткой. Ну, ну, и хорошо, вы знаете, что действительно артисты ну, не постоянные, как бы. У них нет семьи, они ездят сюда. Не а... было ничего. А кем вы хотели стать в детстве? Я в селе был, так что мне. Тренером хотела по легкой быть. Да. Не, не сбылась. Не сбылась? Не сбылась. Да. А кем вы хотели стать? Ну, я, как вам сказать, училась в институте, работала 40 лет. Медиком. И сбылась мечта? Нет. Не, не сбылась, точно. А кем хотели стать? Наверное, летчиком. Ну не стали летчиком? Конечно, нет. Откуда? У нас же самолет в абсолютно куда? Ничего ж не движется, только уничтожается. В детстве, президентом. Избылась ли ваша мечта? Да. Вы президент? У жены. А... Дома. Да. Не сбылась. Ну уважаю президентов. Вот а... это. Таке. Нет, не сбылась. А кем хотели стать? Певицей хотела стать. Но не сбылась. <laughs> Я ж в деревне, только в деревне и знаю, что деревенскую работу. А сейчас, конечно, уже врачом, стала медсестрой. О, ну, если в детстве все хотели быть космонавтами, то я как хотел моряком стать, так и стал в свое время. И проходил или проплавал и в дальние страны, где была возможность, ну и по нашим морям. Так что моя мечта исполнилась в свое время. это, конечно, нужно, але для того, чтобы она, мечта, втеливалась в жизнь, необходимо всегда работать над собою, Что мы и делаем. Максим Добровин, Володимир Ніколяк, Євген Дончев, Куп'янське телебачення.